Дорогие женщины, в этот замечательный день я от всего сердца хочу поздравить вас с вашим праздником. Хочу пожелать вам море счастья, океан любви, чтобы радость всегда наполняла ваши сердца. А сегодня хочу прочитать вам стихи, которые посвящены любви. И так как женщины намного более нежные и страстные создания, чем мужчины, то это стихи не мои, это стихи, которые написала женщина, они о любви, и я посвящаю сегодня эти стихи вам. Забыть ли блеск твоих глаз, рук твоих жарких кольцо, если сквозь слезы не раз я вспомню твое лицо, чтоб не было впереди, впереди любая беда, ты болью в моей груди останешься навсегда. И другое стихотворение тоже на эту же тему. Когда темнота упадет на плечи, рассыпется в сердце осколками лед, найди и зажги разноцветные свечи, и холод из дома уйдет. Бокал на столе отразит капли света, и нежная чья-то рука коснется волос твоих темного цвета, а губы коснутся виска. С праздником вас, замечательно, дорогие и любимые наши женщины!